Ух ты, зарядная станция. Все, будем мы со светой. Будем мы со светой. Вот такая мини зарядная станция. Ну, Машкенька. Опа, кто шарит в британских вылках? Ну, это не проблема. Есть и переходник, и блочок, другие есть. Так, тут осталась такая инструкция. Ух ты. Кулек таки на ощупь классный. Так, включаем. Опа. Так, 13 и 2 вольта. Супер. А ну, резетка. Есть. USB. Есть DC USB. Ну... Шикарно, шикарно. Все характеристики. Такая мини распаковка. Если нажать и подержать, выключается. Так, включаем веса. Ставим станцию. 993 грамма. Майже килограмм. Ну, увесисто, увесисто. Нравится. И тут все можно интернет подключать. Супер, супер. Раньше я думал, для чего эти порты, кто им и пользуется. А сейчас по цене золота. Ну, класс, класс. И взял вот такую ручку себе и пошел там до соседа, например. 100 ватт. Нечистий синус, звісно, меандр, Але мені подобається. Ай, хвайна, хвайна. зарядна станція гарна, як машина пожарна. Все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і будьте здорові!